Всем привет, это Вадим, канал Лесные Тропы. Я сегодня наконец-то выбрался в лес. Я ждал этого весь год, практически с прошлой зимы. У меня не было возможности летом пойти в лес. Обычно люди ходят в походы летом, а я зимой хожу, потому что летом я просто-напросто занят был с домом. Вот. И, значит, вот смотрите сразу же, какая красота тут у меня. Вот я не знаю, наверное, мне еще непонятен размер, да? Но размер реально огромный у ели. Ветвистая такая, ветвистая. Красавица. Ладно, пока я иду, буду рассказывать немножко о том, какие у меня на сегодня планы. Смотрите, к какому я подошел огромному логу. Там до низу там даже толком не просматривается. Вот такой лес. Вот здесь вот было поле раньше. Хорошее поле. Я ходил здесь с металлоискателем. Нашел несколько советских монеток в одном месте. Вообще, конечно, там, как сказать-то. В общем, здесь раньше-то, скорее всего, и даже, наверное, скот пасли, еще что-то, потому что, или садили что, но земля здесь очень такая черная, темная. В общем, я расскажу о своих планах. В планах у меня просто прогуляться, посмотреть, поискать чагу. В лес в этом месте конкретно я летом не ходил, не знаю его. Ой, ну конечно там надо же, какой склон огромный. Как жаль, что камера этого не передает. Вот как бы очень большой овраг. Хочу, значит, поискать немного, если не найду чаги. Хочу чаю попить. А для этого мне необходимо будет найти какой-нибудь источник. Из снега я сегодня пить не буду, не хочу. А вот воду я не стал брать с собой. Точнее, у меня совсем чуть-чуть есть. Так, попить простой воды. Но я хочу найти источник. Разжечь костерок. Ну и немного сделать чаю. Здесь все истоптано. Следы как будто бы собачьи. Ну как будто бы одна собака просто ходила. Белая, одна. Без хозяина. Не знаю, что она ходила. Какое мелколесье здесь. Бывшее поле. С маленькими такими елочками. Сосен у нас тут нет. Елочки, пихточки. Красавица даже стоит. Сегодня снег, видите, какой у нас идет. На улице около нуля. -1, -2. Завтра должно похолодать. И пока я иду по следу собаки. Но зато сегодня хотя бы не течет с деревьев. Я, кстати, да. Я вот иногда на камере сейчас буду появляться в капюшоне. Я знаю, что некоторые люди считают это некрасивым. Вообще, как бы, носить капюшон, да? Но тут в чем дело? Это сугубо, как сказать, функционально, в общем. Дело в том, что снег за шиворот проваливается. А если еще и на деревьях снег, то это вообще. Поэтому я одеваю капюшон. Потому что да и ветер бывает, а как бы капюшон спасает от ветра. А одеть капюшон уже после того, как туда снега нападало, это неприятно. Кстати, вот следы собачьи или чьи-то пошли вниз.
Я, наверное, тоже пойду спущусь вниз. Пойду понизу. Ну, кто-то один ходил, отвлекается собачья. Одна. Так, территорию как будто бы обходил. Красотимушка. Ну, здесь, ну, как бы так, достаточно шутка. Березка. Да, кстати, я вот иду с вами разговариваю. Чагу-то есть. Не смотрю. Красивое очень место, вот это мне нравится. По идее, вот эта земля, она в частной собственности, скорее всего, в паях. Ее так-то можно бы и приобрести. Недорого, я думаю, это будет стоить. Но только что мне делать пока что сельское хозяйство по земле? Лучше делать. Вот и здорово здесь. Отличное место. Вообще просто замечательнейшее. Здесь вот даже где-нибудь можно сделать что-нибудь типа стояночки. Ну так, с друзьями иной раз посетить, тент какой-нибудь натянуть. Там внизу этот большой лог. А вот найти место, где где как бы более-менее ровно. Ладно, в общем, я пока прерву запись. Потому что, ну, смысл постоянно одно и то же снимать, да? Лес очень густой, красивый. Вот ели, конечно, стоят шикарные. Они, ну, мне их не обхватить. Это вот эта ель. Это 2 моих обхвата. Не знаю, даже получится, не получится где-то камеру закрепить. Мне так неохота доставать штатив. Я вот так вот не стал бы, конечно, что это еле. Ну хорошо, даже нет, смотрите. Вот я руку положу на ней. Видите? Вот моя рука. И вот ель. Это, ну, высоту мне тут не показать. Ну, в общем, вот, да. Рука и ель. Даже вот не входит ель-то. Вот нашел еще такое красивое место. Тишина кругом стоит. Иногда вот встречаются вот такие, смотрите, норы. Такая ель. Там под ней нора. Камера покажет, не покажет. Выгрызенная снизу ель. Там прямо вот даже настил такой. Ладно. Что-то тут еще где-то было. Здесь вот еще где-то была одна нора. Сейчас я поднимусь вверх. Вот это я иду, камеру держу ровно. То есть она показывает, какое тут уклонище. В общем, норы тут кругом. Ладно, я не буду. Хотя нет, наверное, подойду. По-моему, вот в этой большой ели еще нора была. Да, где-то здесь вот выход у нее есть. Вон выход норы. А здесь вход. Смотрите. Или нет? Опять не это.
Может, какая-то вот из этих нор. Еле. Нет. Не видно. Ну да и не суть важно. Еще нашел одну огромнейшую ель. Посмотрите. И тоже у нее в лапах внизу тоже нора. Видите? Нор очень много. Я не знаю, чьи это норы. Вот такие забавные зрелища встречаются. Смотрите, грибок уже припорошенный снежком. На пенечке стоит. Шел, и меня вот что привлекло. Думал, чьи-то испражнения. Нет, это гриб. А здесь, смотрите. Видимо, чье-то гнездо, что ли, было. Круглое. Классное место. Скрытое так от поля большими елями. А там поле. Прошло примерно минут 40 с момента того, как я зашел в лес. Чага мне так и не попадается. Попадаются такие всякие интересные деревья. Смотрите, какая ель. Вверху какое огромное количество стволов. Ладно, не унываем, идем искать дальше. Мне вот тут такой валежник преградил путь. Даже не знаю, где лучше обойти-то. Все кругом завалено. Ладно. Камеру убираю, буду перебираться. Какой уклон. Тут целые дороги. Собаки или лисицы шастают. А снег сегодня все идет и идет. Ох, завтра, если подморозит, какая будет красота. На деревьях будет. Все. Снегу. Лень мне ставить штатив и снимать себя, как я иду. Но как-нибудь я справлюсь. Буду снимать так. А пока просто, так сказать, вид из моих глаз. Ой, откнулся. Как часто растут ели, пихта рядышком прямо. Здесь какое-то внизу что-то такое, как бы плоское есть. Плоская плоскость. Местечко плоское. О, и речка. Ничего себе. Кстати, место-то прикольное. Здесь это и дров много. И место-то от стояночки недалеко, которое я говорил. Дрова, правда, это все плохие, они все лежалые. Ну-ка. Очень тихонечко, очень аккуратненько. Надо посмотреть, что это за речка. Речка ли? Или вообще болото какое-то.
Вот такое место. Как тихо. В общем, я не знаю, что это такое. Речка ли, болото ли. Поэтому брать воду отсюда не рискну. Течения какого-то я здесь не вижу. Вообще это место болотистое. Но очень красивое. Смотрите. Думаю, многим будет интересно такое видео. Сейчас зимой таких видео немножко больше будет на канале. С красотами окружающего леса, тайги. В будущем, думаю, все-таки займусь я охотой. Так что, может, и охотничьи видео будут. Смотрите, я так понимаю, это дело рук дятла. Дерево все издолблено. Только что какая-то печушка пела. В общем, я забрел в какой-то край болот. Кругом болото. Я иду вдоль них, вдоль болот. В болото сейчас не полезу, потому что не видно. Снежок, видите, вот сверху припорошил. Какой гриб. Идем дальше. Вот еще интересное одно место нашел. Смотрите, какие березы красные. Прям вообще красный-красный. И вот высоко вот эта краснота поднимается. До самого верху по коре. В общем, я так нормального источника воды и не нашел. Снег я первый тоже пить не стану. Поэтому все-таки, наверное, попробую вскипятить чуть-чуть совсем воды из той, что у меня была с собой для питья, для простого. Ее там совсем мало, но, как выяснилось, я не взял и кружку еще с собой. Вот. Что поделаешь. Ладно, все-таки сейчас маленько разведем костерок и сделаем чай. Так, это вот очень полезная штука. Я буду не сидеть, о чем можно было. Мой любимый топорик. Точнее, любимый и единственный. Fiskars X7.
Сейчас мы сделаем. О, хоть спички-то есть, это хорошо. Большой костер. Кстати, чьи-то следы такие достаточно крупные. Угу. Знающие. Елочка. Все, конечно, сырое. Ну, может, вот это взять? Так. Так. Так, тут что-то прям с куском дерева выгребается. Так, немного есть. Видно меня, не видно там. Видно. Чуть-чуть. Ворона разоралась. Зажигала, видать, меня здесь, видите? Ничего, ворона, не переживай. Я тут ненадолго тебе. Она уже туда улетела. Немножко маленький совсем костерок сделаем. Здесь, кстати, ходить неудобно. Эти ветки мертвые у дерева, поэтому их не стоит жалеть. Так, вот чем мы будем растапливать, я не знаю. Сухих мелких веточек что-то тут. А, вот вижу. Так, ладно. Не хочет. Обычно достаточно одной спички. Но так как сезон сейчас такой сырой, что-то совсем сырые. Видите, дождь постоянно идет. Так, все-таки придется добыть чуть-чуть бересты. Чтобы, значит, мне никто не говорил, что я по-варварски обдираю березы. Вот, я взял малюсенький совсем кусочек бересты. От него ни одна береза не пострадает. Зато я спокойно разожгу сейчас костер.
Сейчас будем сырые веточки ложить. А вот все-таки что-нибудь да загорится у нас. Они все просто вообще вот, как бы все совершенно сырые, насквозь пропитанные. Снаружи просто таким слоем льда покрыты. Поэтому может вообще гореть-то ничего не было. А с другой стороны, куда поди денется, да? Что-нибудь это слушай, как маленечко, да нет, нет. То есть совсем тут прямо вот так. Летит. Сегодня еще и ветра нет. Поджопник еще для этого нужен. Совсем тоненькие начнем подкладывать. Все-таки должен же у нас костерок появиться. Первый в этом году. Что такое-то сегодня, а? Костерок упорный, я тоже упорный. Очередная порция микро. Микропорция бересты. Ну так что-то у меня даже береста-то не горит. Настолько она все сырущая. Такой хороший кусок бересты, а не эти мизерные.
Ну. У меня сегодня печка также горела. Опять от меня скоро дымом будет пахнуть круг постоянно. Даже береста не горит. Настолько все водой пропитано. Что творится?
вот такой штукой растапливать. Красивое какое дерево. Все равно разгорится. Куда ему деваться? Хотя дерево даже вот это все сырое насквозь. Сучок. Ну, до чая нам, конечно, еще далеко. Качак. Кто знает, тут поймет. Ну, видите, пошел немножко. Вот если это разойдется, то вот и чай. Ладно, пока костер мой разгорается, хочу передать всем приветы. Значит, приветы всем моим друзьям по ютубу походникам, Андрею с канала «Меньше одной лошадиной силы», Николаю с канала, не помню, как канал называется, слишком длинное название, наверное, Николай, Сергею Сибиряку, у него тоже длинное название канала, Ипполиту, видимому, Алексею с канала «Лесные», Дмитрию Пушу. Привет всем, с кем я общаюсь во ВКонтакте, кто знает меня по каналу Ютуба. В общем, вообще всем привет, всем моим зрителям. Дыма в ухо у меня, короче, а не костер сегодня. Ну ничего. Прокоптиться надо. Давно я уже не это. Люди-то на меня глаза не выпучивали из-за того, что от меня пахнет дымом. Но чай кипятить долго на таком костре был. Так что я, наверное, обойдусь вообще просто водички побью.
вы знаете, у меня еще такой вопрос. Многие люди, кому нравится как бы походы в лес, у кого есть лес поблизости, под боком, грубо говоря, да. Я знаю, что не у всех есть лес рядом, но у кого есть, почему бы не отправиться в выходные на 2-3 часа в ближайший лесок, вот так вот зимой особенно, костерок маленько пожечь. Только, конечно, вот очень важно, если все же вы надумаете отправиться в лес, не рубите живые деревья. Выбирайте сушины. Именно сушины. Большие тоже не рубите. Зачем большие пилить, рубить там? Как бы вам огромный костер ведь не нужен. Да и опасно это, если не умеете валить большие деревья. Находите сухостойные маленькие. Ну, с руку там толщиной. Это так. Вам такой сухостойный хватит и посидеть, и у костра, и чаю попить, и покушать даже приготовить. Вот. В лесу не убудет от одной такой сухостойнки. Знаю, что это незаконно, но все же так вот считаю, что не убудет. Вот. Единственное, что, конечно, очень важно все-таки соблюдать правила пожарной безопасности даже зимой. Не рубить большие деревья, не рубить живые деревья, да, и особенно не рубить молодняк, как бы вот живых деревьев не надо. Берите сухостой. Сухостой всегда же можно определить, особенно как бы сухостой вот еловых пород, елку, пихту. На ней просто уже нет вообще ни капли, тут не должно быть на ней этих елочек. Если где-то на самом верху есть хоть чуть пара зеленых иголок, лучше не рубите. Потому что это дерево, конечно, оно может уже не живое практически, но оно и гореть не будет. И зачем вам это надо? Срубите сухостой небольшой. Ну вот, кстати, костерок у меня все-таки разошелся немного. А то, что вы считают, как бы есть такое мнение, что, ну, как бы это сложно, да, все. Да ничего сложного, ребят. Вам понадобится рюкзачок, самый простой, самый дешевый можете купить. Там можно даже вообще взять солдатский вещмешок. Вот. Вы идете, если пойдете так вот, так это не на весь день. Что хочу сказать, не удаляйтесь слишком далеко от дороги, потому что, ну, если неопытные в этом деле, то лучше где-то недалеко от дороги. Еще лучше, если эту дорогу будет даже слышно. Вот. Хорошие теплые штаны. У меня вот это глиссад штаны, горнолыжные. Они хорошо дышат. То есть мембрана. Ой. Куртка у меня тоже глиссад, тоже она как бы такая же горнолыжная. Ну, для таких видов, да, вот отдыха. Единственное, что у нее не очень удобно, я считаю. У нее, вот, видите, она как бы, ну, она не низкая совсем. Если у вас есть пуховик, можно в пуховике идти. Тем более, если вы не собираетесь там по 3 часа активно двигаться. Потому что если будете активно двигаться, в пуховике, конечно, сопреете. Вот. Под куртку можно одеть термобелье легкое. И если вы будете сидеть, то лучше еще флисовую какую-нибудь курточку. Она легкая, как бы, но они недорогие совсем, это рублей 600, там 700 в спортмастере. На ноги, вот самое идеальное, на мой взгляд. Сапоги из Эва. Стоят от 1000 там, до 2, грубо говоря. Берите с хорошими вкладышами, смотрите, чтобы вкладыши были тоже по типу мембраны. То есть есть просто черные какие-то там такие синтетики непонятные. Берите вот, они внутри с мехом, чтобы были, а снаружи что-то типа там пленки какой-то такой мембранной натянутой. Ну объясните продавцам, они вам скажут, что хорошее. То есть благодаря вот таким вкладышам у меня ноги сухие всегда практически. То есть даже в сапогах, вот вытаскиваешь этот вкладыш, в сапогах вода практически стоит. То есть от ног испарение. А сами ноги сухие. Наболтал я, в общем, чай пить уже точно не буду. Сейчас еще тут кружок дам по лесу. Минут на 30, на 40.
Посмотрю, может все же чагу найду. Вот. Растапливать тоже несложно. Можете где-то березу немножко взять. Бывает, идете, знаете, вот такие пни стоят, как бы упавшие березы мертвые. Вот с пней можно сразу же в карман березу взять. Или вот разжигается этими у елок и у пихты внизу отмершие такие вот совсем тоненькие толщиной со спичку ветки. Вот их можно на растопку. Зимой вы поймете, что они не живые, если вот вы так вот ее попытались сломать, и она как бы с хрустом ломается, значит все, она сухая, уже отмершая. Их немножко наломали. Ну, будет вот время, я буду это показывать, если кому-то интересно. Как бы некоторые советы дам по поводу походов выходного дня. Поверьте мне, вот прогуляться вот так в лес, посидеть около костра, это отлично снимает весь информационный шум в голове после города, после работы. Вы просто будете отдыхать душой и телом, скажем так. Что еще сказать, не знаю, что еще сказать. Так, наверное, наговорил много, видео получится длинным. Классно, кстати, вот в этом отношении еще можно не брюки такие брать, да, а эти, как полукомбинезоны, чтобы спина была повыше защищена. Или тогда, чтобы куртка была подлиннее, чем у меня. Вот эта вот куртка хороша для активного передвижения. А вот сидеть у меня это... Почки там, вот, где спина подмерзает немного, это чревато, особенно для мужчин, поэтому берегите вот это, вот так вот. С собой что брать, например, в такие походы? Ну, я беру обычно вот топорик, можно такую, знаете, складную ручную пилу, ножовку. Нож вот всегда имеет смысл с собой взять. Желательно более-менее надежный. Я беру обычно с собой котелок. Если зимой, то воду не всегда беру. Можно из снега взять, если вы не прямо у дороги стоите. Чай беру в пакетик. Я сегодня, кстати, даже чай не взял в пакетике. Так что вот. Ну, можно было, конечно, вот это еловых веточек, в принципе. Так вот, букетик маленький еловых веточек набрал и в кипяток. Минуту через 2-3 можно пить. Пихту так не стоит делать. Пихту, если ложить, то только добавлять в чай, я считаю. И не метелочку, а всего лишь 5 сантиметров, маленькую веточку такую. У пихты очень сильный вкус. В общем, ладно, буду собираться, наверное, сворачиваться. Потому что что-то я уже подмерзаю. Я не совсем правильно опять оделся. Как бы тут надо. Пояс я с собой еще брал такой теплый, а сегодня не взял. Ладно, это не беда. Вообще место прикольное, кстати. Наверное, я сюда буду периодически захаживать. Идти недалеко от деревни. Так, ладно. Будем камеру собирать. Все истоптано. То ли лисами, то ли собаками. Фиг поймешь. Человеческих следов нет. Кто-то там пищит. Кстати, смотрите, кое-что интересное, что нашел. Столб. Электрический столб. Старинный. Черный. Это еще раз убеждает меня в том, что здесь когда-то была вот в этом месте какая-то такая цивилизация. Наверное,
что-то здесь было. Потому что я здесь как-то находил и траки гусеничные. И еще всякие это интересные вещицы такие. И, кстати, ну-ка, не хочу туда спускаться. Попробую так посмотреть. Ну, похоже, просто кустарник, да? Я думал, там речушка. Ну ладно. Вот такое очень красивое место. Уклон тоже, конечно, огромный. Видите, тропы. Прямо тропы. Тропы. Чьи-то. По одному и тому же месту ходит. И я иду по этой тропе. Ладно, еще минут 30 наверное, или 40 до выхода из леса. Ну, что, может, куплю лыжи. На лыжах хоть побродить. Ну, там болотина. А здесь какой-то осинник. Одни осины. Красные тоже, заметьте, снизу. Ну ладно, я все. Дальше пойду по этим следам. Не знаю, что тут стоят. Ну, следы не крупные. Я подумал, что это скорее какие-то лисьи. А может еще чьи. Ну такие, как бы. Вот, например, мой след. Да, и вот тот след. Хотя мой след, конечно, гигантский из-за огромных сапогов. Ну и этот след зато уже подтаявший. Куда идти, не знаю. Туда, наверное, вверх пойду или туда ли вот прогуляться. Не, наверное, вверх пойду. Ладно, будет что-то интересное, буду дальше снимать. Тут это животное что-то галопом, видать, скакало. Вот следы. И вон следующая пара. Вон следующий. Я даже такой шаг сделать не могу. Никак. Ну, попробую. Ну вот. Большой шаг у меня. Насколько получается. А на 1,5 раза длиннее. Не знаю, кто бегал. Ребята, я чагу нашел. Вот она. Родная. Ну, родная, не родная. Дерево. Вроде живое. Сейчас непонятно, живое или не живое. Ну точно не сгнившее там. Даже остатки листиков, по-моему, вот есть. Сейчас буду я ее, эту чагу, рубить. И напиток буду дома делать. Камеру убрал. Пришлось опять доставать, лезть. Дерево какое интересное нашел. Смотрите, да? Тут у него типа наростка какого-то. Или оно так закруглилось все само. Закрутилось. Знаете, снизу стоит тонкое такое достаточно, да? Потом вот эту штуковину большая. И пошло дальше. Здесь даже оно как-то вот прям видно, как необычно растет. Смотрите. Вот. Все. Я почти вышел на дорогу, где машину оставил. Вот. Так что сейчас будем прощаться. Прогулка вполне даже удалась. Я подышал свежим воздухом, размялся. Еще я нашел чагу. Именно отчасти из-за чага я и шел. Этот микропоход. Ну, прогулку даже скорее. Прогулка в лес называется, это не поход. Вот.
Чай хотел попить, не попил. Плохо костер горел. Можно было дальше разжигать. Но я что-то вспотел, пока шел, подмерз. Решил не делать. Да и не особо хотелось, что-то и чай с собой не взял. А из елки не хотелось сегодня чай. Вот. Но чагу нашел, это здорово. И отлично провел время. Ой. В общем, всем всего доброго, хорошего здоровья, крепкого. Ходите на прогулки в лес, заглядывайте ко мне на канал Лесные Тропы. С вами был я, ведущий канала Вадим. До свидания.